Хорошо, добрый вечер, дамы и господа. Я хотела бы донести до вас месседж от последнего международного конгресса по ВПЛ, особенно то, что связано с темой скрининга РСМ. И тема будет детекция высокоангогенных типов ВПЛ и анализ метилирования генов супрессоров опухоли. Я извиняюсь, я не понимаю по-русски, по-украински, поэтому я, если я повторюсь в том, что было уже сказано, то я извиняюсь за это. Я... Рак шейки матки – это вторая наиболее распространенное злокачественное состояние у женщин по всему миру и он вызывается инфекцией в ВПЧ. Важно сказать, что ВПЧ необходимые, но недостаточные условия для развития почти всех случаев РШМ. Позвольте мне отметить несколько основных фактов по поводу РШМ в Украине которые были взяты из двух независимых друг от друга документов. Там указано, что заболеваемость ВПЧ в Украине выше и а смертность также выше, чем в большинстве западноевропейских стран. Имеются ограниченные данные о распространенности заболеваний, связанных с ВПЧ, и также данных по генотипу ВПЧ и по распределению. С другой стороны наличие большого количества соответствующих факторов риска, таких как ВИЧ-инфекция, табакокурение и другие заболевания, передаваемые полным путем, имеются в Украине. В Украине РШМ второй с наиболее распространенный рак у женщин и, к сожалению, на втором месте по смертности от рака у молодых женщин, продуктивного возраста. So, let's talk bit about the of Давайте немножко поговорим о, о развитии Because этой болезни. 100 почти сто процентов рака шейки матки Hpv вызывается вирусом папиллома человека. ВПЧ принадлежит uh, к вирусам. Uh, к восьми типам карциногенных вирусов. Это малый вирус без оболочки ДНК-типа. Его геном имеет два поздних протеина и шесть ранних протеина в своей структуре. Этот вирус хорошо адаптирован к ткани хозяина. Это дифференцирующаяся эпитериальная клетка. В наше время мы можем различать уже более 200 различных типов ВПЛ и, и они в соответствии с их встречаемостью, тропизма подразделяются на кожный тип и тип слизистой оболочки. Большинство типов ВПЧ находятся на могут быть обнаружены на коже, они являются комменсальными. Есть также подозрение, что они могут быть связаны с не меланомным канцерогенезом. Имеется 40 типов ВПЧ с тропизмом на слизистой оболочке. Они распределены в соответствии со своими онкогенными свойствами. Мы можем выделить те типы ВПЛ, которые очень редко приводят к раку. Они вызывают генитальные бородавки или кандилома акумината. Это особые типы ВПЛ, такие как 6, 11 или 42. На сегодня 12 действительно онкоген, высокоонкогенных видов ВПЧ признаются. Международной организации по исследованию do. рака. И это агентство также признает возможные и вероятные высокоанкогенные ВПЛ-типы, но очень редко приводящие к раку в практике, на практике. Эти типы раков могут вызывать анагенитальные карциномы, а также карциномы головы и шеи. Здесь видите, что основная нагрузка карциному ВПЛ достаточно большая. Большинство таких раков находится на шейке матки, но, как видите, на пирамидке они играют свою роль в большинстве раков вагины, ануса, вульвы, пениса и ротоглотки. Карциногенез ⁇ это многостадийный процесс, который является последовательностью накопления генетических изменений в ДНК. Онкоген и гены-супрессоры опухоли участвуют в процессе карциногенеза. Для того, чтобы карциноген состоялся, необходимо включение онкогенов и выключение генов-супрессоров опухоли. В случае карциногенеза от ВПЧ, у этого вируса есть свои эндогены Е6 и Е7. Эти гены влияют на выработку протеинов и блокирует работу очень важных генов супрессоров опухолей P53 и PRB, что приводит к нескольким типам последствий. И приводит к диспластическим изменениям. Как я уже говорила, ВПЧ может быть э, наносить вред, но он является обязательным фактором карциногенеза, но недостаточным. Один из наиболее частых заболеваний передовым путем оценивается, что приблизительно до 18% женщин э, заражаются раз в жизни, но большинство из них эта инфекция э, проходит. Э, но 10-15% женщин, у них инфекция в ВПЧ не исчезает. И вот это и есть категория высокого риска развития РШМ. Обратите внимание, что от инфекции, от инфицирования ВПЛ года и десятки лет проходит, прежде чем истинно инвазивный рак развивается на шейке матки. Карциногенез РШМ, можно сказать, что это один из самых наиболее предупреждаемых раков, которые можно предустранить. И путем целевого воздействия на этиологический агент РШМ, вакцинацией ВПЛ наивных индивидуалов, можно вот таким образом с ним бороться. Или мы можем проводить скрининг на легко излечимые стадии трансформирующие и ВПЛ-инфекции для скрининга можем использовать классические морфологические методы такие как цитология или хистология или можем также использовать недавно разработанные и используемые генетические методы которые ищут конкретную ДНК или РНК ВПЛ, ВПЧ или совсем последняя информация они могут быть нацелены на эпигенетические результаты трансформирующие ВПЧ-инфекции в человеческом геноме. В Украине скрининг рака шейки матки основывается на цитологии и является оппортунистическим. На слайде основные характеристики, я думаю, вы их прекрасно знаете, эти индикаторы. В чем могут состоять неуспех скрининга и в чем может быть причина неуспеха скрининга? Прежде всего, это низкое покрытие. Население скринингом, а также оппортунистическая стратегия скрининга, она этому способствует. И что очень важно, скри... что в скрининге нет тестирования на ВПЧ. И очень важный месседж также, что ВПЧ-тестирование использует клинически невалидированные методы. Как видите, покрытие целевого населения скринингом в Украине достаточно высокое, якобы. Поэтому нужно глубже рассмотреть методы применяемые, чтобы обнаружить, что же неправильно или некорректно выполняется. Итак, мы знаем, что цитология это субъективный инструмент, и, и ее чувствительность зависит от нескольких факторов. Надлежащий отбор образца хорошо обученный цитолог или цитопатолог. Но, как я говорила, с помощью ВПЧ-тестов можно улучшить чувствительность цитологии до 95-98%. Но опять же, что при этом важно необходимо проводить правильно применяемый и показанный клинически одобренный э, метод ВПЧ-скрининга. Это как профессор Михаил говорил, что жидкостная цитология, она более чувствительна, чем стандартная цитил... цитология, потому что она повторяет немедленную фиксацию клеток, удаление крови и другого излишнего материала, и что позволяет лучшую чувствительность, чем при стандартной цитологии. Также из одного и того же материала можно сделать также впч тестирование последующее без дополнительного вызова пациента или тестирование на дополнительные биомаркеры, такие как P16. Из предыдущей презентации я поняла, что показания на ВПЧ-тест уже имеются, поэтому я пропущу их здесь. И в, в брошюре э, в лаборатории CDS вы их тоже сможете обнаружить. Я лучше поговорю о генетическом тестировании на ВПЧ. Как я уже сказала, он может использоваться как тест последующего наблюдения при получении аномальных результатов цитологии или как первичный скрининговый инструмент. В наше время... На рынке существует приблизительно 200 коммерческих тестов, но только 14 из них частично клинически валидированы на, скрини на скрининг режим. И этот скрининг высокоонкогенных ВПЧ-тестов должен отвечать конкретным критериям – относительная клиническая точность, межлабораторная и внутрилабораторная воспроизводимость. Скрининговые тесты на ВПЧ обнаруживают ДНК или РНК 13-14 типов высокоонкогенных ВПЧ без генотипирования или с частичным генотипированием. Они используют принцип целевой амплификации или сигнальной амплификации. Они должны иметь четко выполненную аналитическую чувствительность, что вклю должно включать 1 пикограмм на миллилитр реакции. И это будет отражать правильную клиническую чувствительность. Если тест обнаруживает меньшую вирусную нагрузку, это будет означать приходящую инфекцию. Валидация теста в больших рандомизированных исследованиях и на когортах с последующим наблюдением в течение пяти лет или больше при этом необходимы. Только два теста полностью клинически и эпидемиологически валидированы с целью скрини скрининга на рак шейки матки. Один из них достаточно надежен для использования в рутинной клинической практике. Этот тест называется Гибридный захват 2 DGN компании Цаген. Он основан на методе амплификации сигнала. Он используется захваченные зонды РНК, полногеномные, и исследует 13 типов высокогенных ВПЧ. Все новые тесты должны сравниваться с вот этим образцовым тестом гибридного захвата. Но все-таки тест гибридного захвата является золотым стандартом для обнаружения ВПЧ. В западных странах этот тест используется дольше всего. У него наименьшее перекрестное загрязнение образцов, и он обнаружит клинически релевантную инфекцию и использует полногеномные зонды противоположность этому, методы, основанные на полимеразной цепной реакции, большинство из них клинически не валидированы. Они имеют риск положить ложные отрицательных результатов в связи с интеграцией вирусов в человеческий геном, я позже объясню по этому поводу, и они могут обнаружить клинически незначимые ВПЧ-инфекции. Очень большое диапазон перекрестного загрязнения, который может происходить или в клинике, или в лаборатории? Я объясню феномен интеграции вируса в папилломы человека. Это происходит при поражениях высокой степени злокачественности. Это означает, что ВПЛ, не циркулирующий не в эписомальной форме присутствует, а уже становится частью человеческого генома. Во время этого процесса ВПЛ теряет некоторые гены, потому что они ему уже не нужны, когда он встроится в человеческий геном, в клеточный геном. И поэтому ПЦР, который нацелен на поиск вот этих потерянных генов, оно получит ложно-негативный результат, но ВПЧ все-таки будет присутствовать в интегрированной форме. И... Тест гибридного захвата использует полногеномные зоны, зонды, поэтому он не пропускает вот интегрированную форму, встроенную форму ВПЧ. Итак, подводя итог первой части моей презентации, я хотел бы сделать такие выводы, что скрининговые тексты высокоонкогенного ВПЧ должны выявлять трансформирующие ВПЧ-инфекции, связанные с присутствием поражений высокого онкогенного онкогенного уровня и должен пропускать приходящие ВПЧ-инфекции. Клиническая вали... валидация этих тестов обязательно. Нескрининговый ВПЧ-тест приводит к большому риску ложно-позитивных или ложно-отрицательных, ложноположительных результатов, что может привести к неправильному клиническому решению. второй части моей презентации я хотела бы рассказать о некоторых новых тестах, которые обсуждались на конференции где-то, и это молекулярные тесты, которые помогают стратифицировать риск пациентов инфицированных в ВПЧ, потому что только небольшая часть женщин, инфицированных в ВПЧ, у них развивается серьезное поражение шейки матки. Поэтому необходим скрининг повышенной чувствительности, который поможет обнаружить много поражений уровня CIN-23, не являющихся все же инвазивными раками. Потому что для того, чтобы стать инвазивным поражением, им потребуется много времени. Этот тест, о котором я буду говорить, должен обеспечивать процесс правильного принятия решения для лечения пациента. Можно использовать этот тест также для того, чтобы увидеть что необходимо срочно лечить это поражение на шейке матки, или можно подождать, занять выжидательную тактику. Исследовалось множество подходов и множество различных генетических тестов, которые могут подсказать информацию о стратификации рисков среди ВПЧ инфицированных пациентов. Некоторые из них базируются на дальнейшем анализе ВПЧ путем генетирования или субтипирования таких пациентов. Но с точки зрения клинической полезности необходим анализ человеческого генома, генома хозяина. И один из таких тестов особенно интересен, потому что он полностью клинически валидирован уже. Этот тест анализирует метилирование генома хозяина. Почему мы говорим о метилировании и что это такое? Метилирование промотора – это распространенное явление при развитии рака, используемое для подавления вирусных и клеточных генов при канцерогенезе. Промоторное метилирование почти 100 генов супрессоров опухоли функционально участвует в карциногенезе РШМ. Но что важно, что вот это подавление метилирования является результатом длительной э, ВПЧ-инфекции, которая является истинным риском фактора карциногенеза вершеем. Одна панель тестирования метилирования была клинически валидирована в, на популяции населения, и э, этот тест был открыт э, голландской исследовательской группой, возглавляемой Крисом Майером. Этот тест изучает уровни метилирования трех генов супрессоров опухоли. Они Открыли, что эти уровни метилирования этих генов увеличиваются по мере увеличения серьезности поражения и длительности ВПЧ-инфекции. Уровни метилирования этих геносупрессоров чрезвычайно высоки при раке шейки матки. И таким образом не пропускается ни один рак благодаря этому тесту. Я говорю о прекурсорном тесте. Есть еще один тест. О тесте прекурсора он еще не был полностью клинически валидирован пока что, но мы также э, выполняем этот тест, прекурсор. Он выполняется только на основе жидкостной цитологии, и методология достаточно затруднительна, потому что необходимо изолировать ДНК путем анализа метилирования и количественный ПЦР. Что для вас важно? И, пожалуйста, можете забыть все эти научные данные, но что самое главное, что нужно запомнить, что этот тест на метилирование — это неинвазивный метод, помогающий стратифицировать риск ВПЧ-позитивных женщин. Он может использоваться для напрямую сортировке женщин, дифференциации таких женщин и дифференциации приходящей от трансформирующей ВПЧ инфекции высокого риска у молодых женщин, планирующих беременность или уже беременных. Хороший результат теста – это отрицательные находки, отрицательное метилирование может означать, что по крайней мере 12 месяцев можно подождать, а не лечить пациентку немедленно. То есть она может спокойно родить за это время. Большое спасибо вам за внимание.